Молодец. Давай сбросим. Это молодец. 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 Супер. Молодец. Умничка. Молодец. Это покажи правильно. Молодец. Молодец. Д. Хорошо. Молодец. Покажи еще. Молодец. Молодец. Все, Серега сделал. Это нормально, в конце увеличилась нагрузка в звуках, начал немножко путаться, слова там свои все вспоминать. Ну а в целом начало хорошо, он различает предметы и переключается, потом немножко улетел. Можно проработать с отвлечением, чтобы он всегда четко назывался. Ну так вначале он живенько, да, прям шел? Вообще хорошо переключился, а потом уже нагрузка, все больше и больше предметов, он немножко растерялся. Вот и в словах у нас видно, что он сначала вроде как бы называет, а потом один слов назвал, а потом улетел. Ну, то есть как бы нужно еще это потренировать, этот навык нужно. Сережа.